Добра у новом році! Єржавий радянський паротяг, що стоїть без рейок в степах України, пасажири якого волають, чому всі їдуть, а ми ні? Такий діагноз поставив стану нашої держави відомий економіст та політик Геннадій Балашов. Він уже у нашій студії, я вже його вітаю. Доброго, Доброго ранку, надію, бачите, як розпочали ми з вашої нещодавної статті, і насправді ось метафора вона така вражаюча і влучна, але тут постає інше питання: як тоді давати раду цій ситуації? Як поставити все це на рейки? Головне питання: а що ставити? Ну, там это, это метафорический паровоз, в котором даже топку заварили, чтобы не сжигать лишний уголь. Вот Украина сейчас превратилась... Вот в парламент пришли люди, которые хотят люстрировать, контролировать, выделять деньги на оружие, выделять деньги на здравоохранение. Только они все не говорят, откуда деньги взять. Они не заметили, что рельсы и спереди, и сзади у паровоза разобраны, и просто ему некуда ехать. По сути, мы получили старое советское управление, то есть состоящее из старых советских учреждений. И худо-бедно 23 года независимости мы просуществовали. Сегодня мы не можем их кормить. Нас фактически, как и Россию, сняли с газовой иглы. И сегодня в стране катастрофически нет денег и надо переходить к новым экономическим свободам. Вот эти новые экономические свободы, кстати, я описал это еще три года назад, когда выпустили книгу, как, кстати, авантюристом». Я там предполагал, что часть Че наступает через 28 лет. Вот в 1987 году, когда регистрировались кооперативы и давали в постсоветском пространстве свободу предпринимательской деятельности прошло с тех пор ровно 28 okay. лет. И мы сейчас стоим на пороге новых экономических свобод. А значит должны умирать старые учреждения. Ну скажите, ну будь-який у нас у нас сейчас очень богато. Вот этих реформаторов, про которые вы это не угода и программа Уряду, Нет. Не, не все так плохо. Нет, это к руководству страной пришли, вот президент, э, э, премьер-министр, это дети э, советской номенклатуры. Они выросли изначально в советских номенклатурных условиях. И всю свою жизнь они пользовали это государство. И фактически просто сейчас добрались до конца. То есть как бы за 28 лет государство проходит такой круг. Я его даже назвал час-чер. То есть от полной демократии до полному стабилизицу. Вот как этот паровоз весь заварен. Вот сейчас у нас такой полный И фактически в парламент мы выбрали таких социалистов, то есть людей, которые пришли исключительно расходовать бюджет. Потому что ни одна политическая сила вообще не говорит о том, а как сделать так, чтобы деньги пошли на территорию Украины. Ну, варто же было с чего-то починать. Ну, а, на... И так нам погано, и так нам погано. Нет, а начинать я, правда, надо с, с цели. Всегда надо начинать с цели. Какая цель стоит у государства? Потому что они говорят, цель держать гривну, цель проводить реформы. А о народе никто не говорит. Надо ставить себе цель, что Украина в течение 10 лет должна потреблять в 10 раз больше. ВВП должно вырасти в 10 раз. Добиться того, чтобы деньги пошли на территорию Украины. По сути, целью должно стать обогащение граждан Украины в мировом масштабе. Потому что сейчас глобализация, и Украина должна стать полезной миру. И мы начинаем искать путь после этого. Если такая цель стоит, тогда есть единственный способ завлечь деньги так. сюда. Это убрать налоги с наших граждан и дать возможность сюда ехать всем в мире зарабатывать деньги. То есть превратить Украину в такой клондайк мировой. Как бы вы взагалі оценили ось программу уряду? А это на дети номенклатурных родителей, они обычно выросли в такой неге, у них было очень много игрушек, и обычно они друзей покупают. А также они принято у них откладывать все проблемы на потом. На самом деле они все проблемы отложили на потом, потом как-то будет, нам самое главное продержаться, главное рейтинг. Ну и самое главное, программа правительства это занять деньги. Другої програми там не прочитав. Пане Ігнать, ну скажіть, ну в нас нібито в уряді намагаються ввести контроль за доходами і витратами фізичних осіб, так ну тобто усіх нас, і декларації там різні, так і інше. Шо, кажуть, що це ні, нібито ж європейський шлях у правильно? нас з вами немає доходу. Нечего вводить контроль, где нет доходов. В стране а предприниматель не зарабатывает деньги. На сегодняшний день промышленность стала, в сельском хозяйстве деньги только теряются, доходов самих нету. Вся страна где-то на 50% жила с газовой трубы, потому что газ перекачивался через территорию Украины, возникали газовые магнаты, а также нефтяные, которые еще худо-бедно финансировали строительство вот этих больших небоскребов там в Киеве, всевозможных торговых центров, То есть деньги ходили. Сейчас все это убрали, и денег нет контролируйте, не контролируйте, но денег нет. Я тут буду с этими миллионными статками судей, прокуроров и все еще Может, из них починают, Это лежащие деньги. У них есть эти деньги, но они лежат либо под матрасом, либо за рубежом. Вы их никогда не вернете. Вы можете их вернуть только в виде инвестиций, если дадите их свободно инвестировать в экономику. На сегодняшний день мы повыгоняли всех богатых со страны. Мы выгоняем сегодня средний класс плюс. Мы Пугаєм інвестора зарубіжного сюди не їде. От ви ж не можете сказати, зачем сюди їхати чоловіку з двома мільйонами доларів? Он поїде, якщо у нього буде нажива в чотири мільйона. Ну так як такого невозможно произвести, сюда сюди не їдуть інвестиції. Панегнадіоз дивіться зараз. Дуже багато йдеться і про політичну волю влади, і про її зобов'язання перед майданом. Але як тоді виходить, можливо було б узгодити ось ці всі зобов'язання перед тими фінансово-олігархічними групами, адже ж лігар олігархи та Человеческая природа заключается в следующем. Мы все работаем на себя, исключительно себе и больше никому. Это надо учитывать в мире. И поэтому, если Украина станет эгоисткой в мире, она должна работать на себя. Причем здесь олигархи? Мы можем сколько угодно имитировать бегство за олигархами. За ними бегают, кстати, 23 года. Только это приводит только к тому, что у них все больше денег. Все 23 года мы повышаем цены на богатых. Это приводит к тому, что богатые отделяются от бедных, а бедных становится еще больше. Потому что сегодня в мире самая главная задача, чтобы товар, деньги и люди передвигались, не цепляясь об государства, А это совершенно другое государство. Почему мы говорим о старом паровозе и старых учреждениях? Эти учреждения не работают. Ни одно. Ни Национальный банк, ни НАК «Нафтогаз Украины», ни железная дорога. Они не работают так, чтобы люди зарабатывали деньги. Ну, вы, зрозумели, вы эксперт в этих вопросах, финансовых. Хочется, чтобы понимали, вы звичайные глядачи, так? Ну, если олигархи, они подкуплены разными там, преференциями, таким и иным, а народ просто, народу пообещали разнообразные реформы, вы... которые власне, і чекає. І тоді виходить лише одне питання, що як э, наповнювати казну, так? І це это... Реально за такой политики, вот, напевно... Если мы введем как систему... Как и че долго цей договер ну, протримается? Чтобы народ будет чекать реформы, ну, а олигархи а, будут... Ну, отсюда. народ терпеливый, и чем хуже становится, тем больше он терпит. Я сегодня вторую статью написал про этот же паровоз, там обращаются к народу. В принципе, на сегодняшний день политики исполнили все, что хотел народ. Он хотел, чтобы люстрировали. Лю... Люстрационный комитет. Он хотел, чтобы казнокрадов наказали. Значит, там антиказнокрадское бюро создали. Он хотел, чтобы олигархам добавили налоги. Это Добавили, но это не работает. Работает только экономическая свобода. Вот система 5.10, которую сюда надо заманить, то есть это свод законов, который позволяет свободно обращаться к деньгам, открытые границы и создать условия лучшие в мире. То есть создать лучшую в мире страну с точки зрения экономики. Когда человек в любой точке мира, узнав о такой стране, захочет ехать сюда, жить, работать, зарабатывать. А за нынешних обставлен там, субъективных, объективных это реально? Бегут отсюда. Сегодня, если эту идею подхватит миллионы людей, то она реально. А если не подхватят, будут жить в нищете. Если мы, допустим, в таком состоянии вступим в Европу, да, то отсюда выйдет порядка 20 миллионов человек, и страна будет ну, на нижайшем уровне потребления. То же самое и с Россией. Если Украина отменит эти все драконовские воровские налоги, то она может сюда привлечь деньги, и население начнет расти. Любая территория развивается, когда растет э, и население в том числе. За счет приезжих, в том числе. Ну, если вот повернуться уже до то так, сейчас доллар на на чорному ринку, пробив позначку по, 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 по в 20 гривень, так? Да. Кому дякует этот результат? Но я же говорю, что снимают не только Украину с газовой иглы, прежде всего Россию снимают. И надо помнить, что мы были некой большой империей, и сегодня фактически выдергивают газовый комплекс из. Такая была подушка столько лет, но мы за это время ничего не создали. Деньги отсюда выезжали в карманах олигархов, в том числе и богатых людей. Но мы не делаем выводы. То есть что нам делать сейчас? Я же говорю, если цель, чтобы граждане Украины зарабатывали, уберите государство из экономической... З ну, ось ви нещодавно висловили таку е думку, що влада побоїться Майдану, але припускається іншого стратегічного прорахунку. І значно складніше, напевно, керувати країною, названня якої ну, відверто не протестує. Поясніть чому. А люди чому не протестують? Ну чому люди? це ось не так? Люди протестуют, выходят на улицы и что-то там говорят, но они действуют разрозненными группами, потому что у них нет общей глобальной цели. У них была цель выгнать Януковича, выгнали. Так. Потом у них цель идти в Европу. Ну, им пообещали, якобы идем, через 10 лет будем. Но им ни одна партия, ни один политик не сказал, а вы будете богаты вообще? Потому что украинец не верит в то, что он может быть богатым. Он почему-то рожден в этой бедной стране, и он считает, что он может получать всегда меньше европейца. Но поставить сейчас вопрос по-другому, а могут ли украинцы стать самыми богатыми в мире? Вот партия 510, она ставит такую задачу. Я хочу людей убедить, что они могут быть богаты. Но для этого надо убрать все эти учреждения и фактически создать новое экономически сильное государство а без налогов. Почему бы эти люди не начали створювать какие свои институции, там, на уровне, каких-то или чего-то не голосуют за то, что уже есть. И все. А то, что им по телевизору показывают, фактически олигархи владея телевизионными каналами, они показали определенных политиков, которые им выгодны, которые имитируют реформы, потому что олигархический строй сохраняется. А люди выбрали то, что они верят. Людей нельзя обвинять. До людей надо еще достучаться. Условно говоря, если бы у меня был, допустим, канал Интер, да, метровый канал, то уже давно бы здесь была революция 5-10. Ну, Знаете, хочется как, как для ранку чтобы эту нашу розмову трошечки в более оптимистичное какое-то русло перевести. И давайте подсумуем все інше, как нам выходить из этой ситуации, возможно, трошки риторичное питання, как изменить старую систему? Что мы можем запропоновать вместо старой гражданам Украины сейчас надо жить без государства в голове. То есть изъять его. Государство на него не работает. Государство является выкачивающим организмом из карманов людей любым способом денег, потому что им всегда не хватает. Граждане должны научиться жить без государства, Желательно не платить этому государству налоги никакие. То есть жить пока вот в такой системе, пока это государство не рухнет. Как только оно попадет в дефолт, сметется верхушка, а тогда уже выбирать политиков, которые будут обещать хотя бы экономическую свободу, потому что никто не дает экономическую свободу. еще раз говорю, все идут контролировать, люстрировать, кого-то преследовать, а нам нужна экономическая свобода, чтобы деньги пошли на территорию Украины. А лучше хаос, какие можно? Нет, это как раз общий порядок, потому что деньги тогда решают вы в магазин приходите, у вас есть какой-то хаос? Вам нравится вещь? Покупаете. Не нравится? Не покупаете. Поэтому этот рынок очень жесткий. Там уже не улыбаясь, не станешь работать. Дело в том, что государство нам продает невидимое множество ненужных услуг. Ми повинні відказатися від от этих услуг і зажити щасливо. Зачем вам налог на добавленої стоїмості? Ви платите його в магазині, в аптеке, везде. Так. Вам он зачем? Ну, знаєте, якщо це вихід для нашої країни, для нашої да. людей, то будемо сподіватися, що так воно і буде. Я вдячна вам за ваші непересічні коментарі і думки. Дякую вам за цю розмову. Спасибо.